Как только вижу поезд, сразу сажусь. Обожаю это дело. Поезд всегда был моим излюбленным способом путешествия, потому что так лучше всего знакомиться с людьми. И лучше всего делать это здесь, на Кубе. Потому что тут появился первый поезд в Латинской Америке. Должен сказать, что Феррокарриль – поезд, который является частью души и жизни на Кубе. Чтобы встретить максимальное количество кубинцев, я использую максимум поездов и пересеку весь остров с запада на восток. Уже началось. Под стук колес. Мое путешествие начнется здесь, в глуши, в поисках начала экстремальности железной дороги. Я приехал на Кубу с головой, забитой целым ворохом различных представлений. Самая прекрасная страна на свете, по словам Христофора Колумба, царство сигар, революция Фиделя Кастро и Фидель все еще здесь уже полвека. Социалистический режим по типу СССР под солнцем, но с некоторой изнеженностью и сексуальностью. Мне не терпелось сесть на поезд и почувствовать все это лично. Вот, смотрите, конец пути. Конец пути на западе острова. А поскольку мы на Кубе, тут выражение Ленина «железная дорога» — это связь города и деревни, сельского хозяйства и промышленности. Одна из базовых идей социализма. Итак, мы на Кубе, и дорога начинается вот отсюда. Пошел. Отличный поезд. Мне нравится его цвет. Напоминает комедию «Отчаянные путешественники». Люди высовываются, потому что я постучал. Забавно. Добрый день. Можно купить билет? Сколько? 1,5 песо? Недорого. Это примерно 10 евроцентов. Спасибо. Пока. Спасибо. Добрый день. Это и есть поезд. Добрый день. Добрый день. Все смеются. А почему все смеются? Потому что рады. А чему вы радуетесь? Кубинцы счастливые. Надо же, все смеются. Добрый день. Здравствуйте. Куда едете? В Гуайо. А почему на поезде? Автобусов нет, вот и едем на поезде. Что вы сказали? Я обожаю эту страну. Тут все веселятся. Но вы могли поехать на машине. Мы предпочитаем поезд медленно, но верно. А до какой степени верно? Он не сломается, А почему машина сломается? потому что нет запчастей. За этой безобидной на вид фразой скрывается основной элемент, который влияет на жизнь кубинцев с 1962 года – американское эмбарго. На Кубе очень трудно найти все, что нужно импортировать. Железная дорога также испытывает нехватку запчастей и новых локомотивов. Это маленькая, выехавшая из Гуаны-Колымага, одна из немногих оставшихся здесь на линии. Гуаны-Лос-Паласиос. Эту развалюху ремонтируют подручными средствами. В этом вагоне спокойнее. Это первый класс? Нет, они все одинаковые. Первый класс, второй. Все однотипны. Это специально так, чтобы все были равны? Да, здесь мы все едины. Всеобщее равенство. Давно вы работаете контролером на линии? 15 лет. 15 лет, надо же! Значит, хорошо знаете линию? Да. Значит, часто встречались с кем-то в поезде? Да, за 15 лет было множество встреч.
Хорошее место, чтобы соблазнять девушек. Я женат. Не хотите сознаваться? И сколько раз за 15 лет? 1, 2, 3, 4? Более-менее. Но раз нельзя говорить, не говорите. Можете издеваться надо мной, но стоять вот так одному на паровозе, лицом к рельсам, всегда было моей мальчишеской мечтой. Я в восторге. Сейчас мы въедем в огромную зону выращивания сахарного тростника. Я рад сюда попасть, потому что сахарный тростник – это вся история Кубы, история рабства, но также история обогащения Кубы в определенный период. Так что посмотрим, как все это происходило. В то время, когда Христофор Колумб высадился в Америке, сахар в Европе был очень редким и драгоценным продуктом. Его взвешивали ложками и импортировали с Востока по бешеным ценам. Именно Христофор Колумб во время второго путешествия начал выращивать тростниковый сахар на Карибских островах. Это в корне изменило историю региона, принося затем прибыль богатым плантаторам и несчастье тысячам рабам. И сегодня тростниковый сахар является такой важной культурой на Кубе, что есть даже министр тростникового сахара. Наконец-то тростниковый сахар. Добрый день, как жизнь? Черт, я вспотел. Жуткая жара. Я всегда мечтал увидеть, как растет тростниковый сахар. Он тяжелый? Да нет, ничего. Можно порезаться? А вам не жарко? Да, жарко, но есть ветерок. Духота. Как вы его рубите? Где вообще сахар? Больше всего сахара здесь, в стволе. Ну и где же тут сахар? Нет, ты его не увидишь. Но можешь попробовать. Да, я хочу попробовать. Он очищает. Отлично приготовил. Шикарно. Спасибо. Неплохо. Такой сладкий. Сладкий как... Как бы это сказать? Очень сладкая жвачка. Однако тут же хочется сплюнуть. Извините. Но сладко. Подтверждаю, это сахарный тростник. А трудно его рубить? Он сопротивляется? Да не, рубить довольно легко. Да, быстро. А почему ты вспотел? Я работал побольше твоего. Сколько часов вы работаете на полях? По-разному. Можем начать в 7 утра или еще раньше. Обычно заканчиваем работу в 2 часа дня. Но бывает, что работаем до 4. Это при такой жаре? Да, но это необходимость. Даже при такой жаре. К тому же я, старик, быстрее устаю. Могу посидеть, выкурить сигару и снова продолжить. Пошли перекусим. Сейчас? Да, сейчас. Ну ладно, пошли. У вас пикник? Я не хочу отнимать еду у работников. Нет, нет, ешь. А что это? Морковный сок. Морковный сок? Надо же. Поем вместе с ними. Я пойду к ним. Ваше здоровье. Вкусно? Вкусно.
Морковный сок по вкусу больше напоминает сахарный тростник. Но он из морковки. У вас очень сладкая морковка, потому что добавляют сахарный тростник. Добрый день. Можно присесть? Итак, какова жизнь сборщика тростникового сахара? Работа, как любая другая. Нормально. А сколько вы зарабатываете в месяц? От 800 до 900 в месяц. Почти $40. Вы считаете, что вам хорошо платят? Это много или нет? Нет, этого мало. Приходится как-то с грехом пополам сводить концы с концами, потому что денег не хватает. Товар у нас дорогой, а наша зарплата не соответствует нашему труду. Прожить можно, но этого мало. Иногда тяжко приходится. Однако это лучший способ заработать. Самый доходный. К тому же мне нравится рубить тростник. Всегда нравилось. У нас отличный тростник. Много работать и заполнять много грузовиков сахарным тростником — это всегда было принято. Да? Вам приятно видеть грузовики с тростником? Я восхищаюсь этим как самым драгоценным зрелищем. Для нас грузовик, полный сахарного тростника, сродни банковской машине. Он привозит нам деньги. Согласен? Спасибо. А куда вы собрались? После обеда будем работать вон на том участке. На самом деле, первые железные дороги на Кубе построили для перевозки сахарного тростника. Это случилось в 1837 году, и линия стала первой железной дорогой во всей Латинской Америке. На тот период даже в Испании не было поездов, так что кубинцы ездят на поездах благодаря тростниковому сахару. Роберто! Роберто, иди сюда! Сейчас мы будем кормить чудовище. Огромное чудовище. Это хозяин чудовища. Такой зверь поглощает 12 вот таких вагонов. В каждом из вагонов 3 тонны тростника. 12 вагонов в час. Это сахар. А главный сахарный завод недалеко. И мы едем туда верхом на тростнике. Вот интересно, поездка на поезде сахарного тростника на Кубе лучше, чем неделя на Мальдивах? Увлекательнее. Увлекательнее, потому что можно любоваться окружающими пейзажами. Вот как? Даже после стольких лет? Сколько лет вы работали на тростниках? 47. И после 47 лет вам все еще нравятся поля тростникового сахара? Да, это как любовь к женщине. Можно прожить с ней всю жизнь и любить по-прежнему. К тому же это семейная традиция. Мой отец и братья работали на тростниках. А вы думаете о своих предках, которые были рабами и трудились на этих полях? Их было очень много. 500 тысяч, почти половина населения Кубы. Я не думаю. Мне знакома история. Учил ее в школе. Я знаю, что здесь происходило, какими ужасными были условия. Многие умерли, другие страдали жестоко. Все это история наших предков. Однако мы ее не видели и не участвовали в ней. Хотя знаем, что здесь происходило. Безусловно, это было ужасно. Вам нужно спуститься. Поезд отправляется дальше. Что, нельзя проехать? Нет, нет. Вам дальше нельзя. Иначе нас могут наказать. Надо выходить. Какая жалость. А я мечтал прокатиться на поезде с сахаром. Нет-нет, вы должны сойти, иначе мы нарушим закон. Я расстроился. Посмотри. Видишь, там дым завода по переработке сахара. Да, вижу трубу. Этот поезд поехал туда. У вас есть сигара?
Держи это тебе. А дадите прикурить? У меня нет с собой зажигалки. Поищем спички. Лос-Паласиос, Гавана. У меня отобрали сахарный завод, но в часе езды отсюда на поезде меня ожидает долгожданное путешествие по сердцу Кубы – Гаване. Самый важный момент – первое впечатление от Гаваны. Лучше присяду, чтобы образ отпечатался в памяти. Первое, что бросается в глаза – обшарпанные фасады с бельем под окнами. Парень ремонтирует фургон прямо посреди стоянки центрального вокзала страны. Десяток машин, старая американская тачка, вторая, третья, 3. Возьму-ка я такси. Вот, отличное такси. Да их тут полно. Не понимаю, это одна поездка на одного клиента? 8 человек? Это коллективное такси. А, коллективное. Быстро наполняется. Да, дружище, мне нужно ехать. Сейчас придет большой грузовик. У нас полно работы. Сяду сюда. Кажется, оно следующее. Надо залезать. Места дороги. Потрясающие машины. Часто ездите на коллективном такси? Да, Почему? не так дорого и намного быстрее. Что вы думаете об этих старых машинах? Если бы их могли заменить современными машинами, было бы лучше. Но эти автомобили стали частью кубинской традиции. Как двухэтажные автобусы в Лондоне. Я давно мечтал о Гаване, городе пиратов, отправной точке для испанских галеонов с грузом сокровищ нового мира, городе казино и проституции во времена Батисты в начале 20 века, революции Фиделя Кастро. Что все это дало дню сегодняшнему? Гавана – это прежде всего особенное ощущение, которое берет за душу. Вы видите абсолютно обшарпанные дома, которые раньше были великолепными, чуть ли не дворцами. В Гаване сотни таких домов. Есть даже здания 16 века, так что это одновременно и великолепие, и развалины. Повсюду разрушения. За 15 лет в Гаване разрушились более 600 исторических зданий. И что делает эту обстановку уникальной, так это то, что после революции простые люди заселились в дома аристократов. Они изменили интерьер, в зданиях живет множество семей, и это придает атмосфере этой уличной среде ощущение народности, суетливости. Гавана именно такая. Это одновременно и великолепие, и разруха, и энергетика. И это делает ее уникальной.
Можешь идти туда, иди сюда, куда угодно. А можно к вам зайти? Да заходи. Да? Отлично. Неплохая мраморная лестница. Замечательная плитка. Добрый день. Добрый день. Проходи, садись. Добрый день. Здравствуйте. Спасибо, что разрешили зайти. Да без проблем. Давно здесь живете? Уже 25 лет. 25? Надо же. Когда смотришь с улицы, дом похож на прекрасный дворец. Да. А когда выходишь на балкон, всех можно увидеть. А почему вы здесь живете? Как это началось? Здесь жил мой отец, затем он уехал в США. И мы заселились сюда. Мы собственники этого здания, потому что правительство передало его нам после революции. В тот момент мы перешли с капиталистической системы на социалистическую, понимаете? И социалистическая система позволила нам здесь поселиться. Наш командант бесплатно отдал нам эти дома. Этот дом и все остальные дома на Кубе перешли к нам бесплатно. А сколько человек здесь живет? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А мой другой брат живет наверху. Идем, покажу тебе свою комнату. Любопытно. А здесь что? Обеденный зал? Да, это кухня. Кухня. Идем. А это чья комната? Это комната для 3 детей. У вас 3? 3 моих детей спят здесь. А где спите вы с женой? Тут. Это моя подушка. Вам принадлежит лишь часть этого здания? Тут был один большой зал. Внизу такой же. Мой отец разделил их на комнаты. И этот дом, эти квартиры принадлежат вам. Вы собственник. Да. А вы можете его продать? Нет. Я собственник, но продать квартиры не могу. Это противозаконно. Я не могу продать. Зато могу обменять. Можно обменять их с кем угодно. В любой провинции. А вы хотите обменять жилье? Я бы хотел жить с большим комфортом, чтобы у моих детей было больше пространства. Нашли уже кого-то? Еще нет. А как вы ищете? Нет, я не ищу. Но если кому-то понравится мой балкон, он предложит мне поменяться. Если меня это устроит, если предложение будет выгодным, я посмотрю другой дом, и если понравится, я поменяюсь. Если не понравится, не стану меняться. Например, если это будет такой же поделенный дом внутри, мне это не интересно, потому что я окажусь словно в дыре. Не то, что здесь. Поднимаешься по ступенькам и сразу же выходишь на балкон. Это очень удобно. Всем нравится балкон. Так просто? Да, понимаю. Вам нравится ваш балкон? Да, все на виду. Эй, красотка! Да, отсюда можно соблазнять женщин. Ну, конечно! Получается? Да! Тогда зачем менять квартал? Здесь же вы настоящая звезда. Большое спасибо. Спасибо за приглашение. Это было здорово. Спасибо. Трудно понять Гавану. Здесь другая жизнь, другие правила. Изменения происходят, но многое остается сложным.
Например, правительство Фиделя Кастро запретило ввоз американских автомобилей на Кубу после революции. То есть все здешние машины ездят с 1959 года. Я не мог понять, как это возможно, что 50-60-летние машины работают до сих пор, и почему у кубинцев так мало новых машин. Чтобы разобраться в этом деле, я отправился в автомастерскую. Попробую найти главного. Тук-тук. Вы шеф? Да. А что вы делаете? Поршень для тормозной втулки. А что это за тормозная втулка? Она дает импульс тормозной жидкости. И вы делаете совершенно новую деталь из куска каучука? Верно. То есть берете такой кусок каучука и делаете из него тормоза? Да, именно так и делаю. С ума сойти. Я давно уже не видел, чтобы люди сами вытачивали детали. Просто такие детали не найдешь на рынке на Кубе, поэтому мы сами создаем автомобильные детали. Например, у машины, что во дворе, система торможения была основана на ремнях. А сейчас стоит дисковая. То есть получается, что мы усовершенствовали машину. Заодно сменили мотор, потому что он потреблял много горючего. Рехнуться можно. Вы улучшаете машины, которым по 50 лет, сохраняете их форму, но постоянно улучшаете благодаря вашему таланту. Получается, что так? Да, именно так. Идемте, я покажу вам американские машины, которые будут ездить еще 50 лет. Уже сделали. Движок от Тойоты, русский водяной насос, итальянская тормозная система от Фиата, немецкие диски от Мерседеса и другая тормозная система оттуда же. А вот это сделано кубинскими мастерами. Как кубинскими? Разве это не оригинал? Нет. То есть ничего оригинального? Погодите, я чего-то не догоняю. Какой смысл полностью все переделывать? Ведь это дорого стоит, ставить эти импортные детали. Мотор от Мерседеса. Ну, если можно купить новую машину. Нет. Нет? Почему нет? Возможности нет. Мы не сможем тебе ответить, только правительство может объяснить, почему у нас нет новых машин. А почему правительство не покупает новые машины? Вот именно, у них и спроси. Они могут дать единственное объяснение. Можешь спросить у любого члена правительства, хотя бы у министра финансов. У них у всех будет только одна точка зрения. Да что ж, это и есть Куба. По-моему, парень не врубился. Да пойми, если бы у меня была новая машина, я бы не смог ее продать. Но машина до 56-го? Нет, 59-го. Да. Мы можем продать их другим кубинцам. Это разрешается. Как у вас все сложно? Да, правительство предоставляет возможности для ремонта этих машин. Движок не контрабандный. Его продало правительство, и благодаря такому решению эти машины 56-го года, почти мои ровесники, потому что мне 60, могут до сих пор оставаться на ходу. Такое решение помогло многим оставаться на плаву и даже заработать денег на жизнь. Жизнь кубинцев извивается между этими крайностями. Они стараются сделать все, что могут. Это верно. Мы словно в пустыне, где пытаемся выжить. Кубинская находчивость. Ты понимаешь, мы находим вкус к жизни в этих сложностях и усилиях на работе. Это дает вкус к жизни. Словно адреналин во время стресса. Он должен выходить время от времени, чтобы лучше чувствовать себя. Ну, примерно как на американских горках. Адреналин? Ясно. Спасибо. Если снова будешь в наших местах, заходи. И эта машина будет на ходу через 50 лет? Даете слово? Такого же цвета? Да. Ладно, чао.
А вот это срывает крышу. Бейсбол считается чисто американской игрой, однако на Кубе это национальный вид спорта. Дети после уроков играют в него на всех улочках Гаваны. Ух ты, ну ты силен. Такой вид сбитый. Как нужно? Вот так? Погоди, как ты это делаешь? Повтори, а то я... Но этим невозможно попасть по мячу. С этой битой лучше? Попал! Это слишком для меня. А вы молодцы, парни. Кажется, это не мой поезд, но прошу взглянуть на него повнимательнее. Уверен, что ребятам с севера Франции он кое-что напоминает. Я покажу вам небольшую деталь. Смотрите, здесь. ТЕЕ. Это аббревиатура Трансевропейского экспресса. Странно видеть его на Кубе, но дело в том, что этот поезд продали Кубе в 2001 году. Этот поезд раньше ходил из Парижа в Амстердам, через Лиль. А сейчас его заменили более скоростным видом поезда «Талис». И теперь он работает здесь. Шикарный поезд, который курсирует между Гаванной и Сантьяго. Забавно. Интересно, как он сейчас выглядит? Да, почти ничего не изменилось. Странно. Не знаю, можно ли мне здесь находиться. Это последний поезд, на котором был вагон-ресторан между Парижем и Лилем, со столиками и скатертями. Это ушло теперь. Смотрите, осталась табличка на французском. Дергать за ручку только в случае опасности. Нарушители будут наказаны. Смотрите, еще одна деталька французских железных дорог. Добрый день. Можно садиться? Да, проходите. Поехали! Я покидаю Гавану со странным ощущением. На самом деле мне не хочется уезжать. Гавана — это загадка. Вначале я хотел все понять, разложить по полочкам. Но намного больше удовольствия получил, когда перестал допытываться, а поддался очарованию города. Чтобы полюбить Гавану, нужно принять ее, уступить. Этот город ничего не обещает, но завораживает вас. Тащит на загадочную глубину. А вкусно? А что это? Жареные бананы. Марикита. Марикита? Чичарита.
моей деревне говорят «Марикита». А чему вы смеетесь? Дело в том, что «марикита» — бранное слово. Да? «Марикита» — это чичерита. На другом конце острова оно означает совсем иное. А что это означает? Ну, «марикита» — это гомосексуалист. Вот как? Нельзя так обращаться к мужчинам. Понял. Если ты назовешь мужчину «марикита», он может оскорбиться. Если я захочу еще раз попробовать банан, я не осмелюсь сказать «марикита». Не посмею. Ну вот, ты все понял. Надо говорить так. Ты сам «марикита». Понимаю. Мне нравится, что все разговаривают между собой, сплетничают. Это так мило. Да-да, это особенность кубинцев. Особенно восточных кубинцев. Восточные кубинцы много путешествуют. А поскольку поездки утомительны, поэтому мы веселимся. Что он делает? Направляемся в Тринидад. 5 часов езды. И в кубинских поездах трудно остаться в одиночестве. В любом случае, 5-часовая поездка на Кубе — это совсем не то же самое, что 5 часов езды на родине. Другое отношение ко времени. Ну и контролерша не такая суровая. Гавана, Тринидад. Я приехал в Тринидад. В конце 18 века на этой огромной равнине трудились десятки тысяч рабов. В районе было 50 сахарных заводов и огромные поля сахарного тростника. Тринидад был богат. Красивые особняки, подчеркнутая колониальная архитектура, состояние, созданное на эксплуатации негров из Западной Африки. Страдания рабов были неописуемыми. Продолжительность жизни в лагерях — 8 лет. Католические хозяева навязали им все, даже религию. Однако тайком, невзирая на риск, рабы сумели сохранить свои африканские верования, маскируя и смешивая их с католическими традициями. Это породило сантерию, религию, до сих пор сохранившуюся и распространенную на Кубе. Меня ждет встреча с Бласом. Вон там. Блас – священнослужитель сантерии. Он разрешил мне присутствовать на одной из самых интимных церемоний сантерии – церемонии приношения морю. Добрый день. Добрый. Я хотел поздороваться, но это было ошибкой. Он уже сосредоточился. ¿Qué va a llevar dentro? Un algo que acompaña a mi abuelo y chile que todo el chico. ¿Qué va a llevar dentro? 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 No ciencia hará oculta aquí en Trinidad, en todo esto, ojo, guardiache, vengo buscando la salud, la vida, la paz, la tranquilidad. Hablo con Acanari, tonto sordo y tonto aricuba bajo la bendición de Señor. Y todo esto va a depender en una sola palabra. Dale. Подношение морю – это жертвоприношение Джимайе, покровительницы океанов и женщин. Quita ano, quita raíz, de la salud. Oh, mío, y mañana te la abre, bájala. Bájala al suelo.
ñaquiña, loro, para allá, cuece, ya cuece, loro, para allá, cuece, o con choro, choro, o con choro, choro, aquí mismo, madre. Голубь – любимая еда Джемайи. Его приносят в жертву одной рукой и предлагают морю. La bendición y boro. La bendición de Olofi. Какое облегчение. Кокосы упали белой стороной. Значит, Джемайя приняла подношение. Что она делает? Почему она уходит с кувшином, полным крови на голове? Она поменялась своей жизнью с животным. Это воскрешение. Она пришла обрести здоровье и жизнь. Пришла вылечить астму. Теперь ее жизнь изменилась, болезнь улетела. Животное умерло. Она возродилась, потому что голубь долетел до нашего бога Лофи. Сантерии единый бог? Да, Лофи, это он наделяет силой разных святых. Это эквивалент вашего бога. Мы унаследовали его от африканских предков. Идем, продолжим церемонию. Погодите, тут револьвер? Можно потрогать? Да, это король-воин. Это король справедливости. А это мачете, с которым трудился африканский раб. Понимаешь? Это послание от черных африканцев своим потомкам. Оно гласит: учитесь защищаться, потому что их схватили, стегали кнутами, забрасывали камнями, заставляя рубить тростник. А это нужно для того, чтобы никто не посмел угнетать тебя. Если ты даешь мне любовь, я верну тебе любовь. Если ты даешь мне ненависть, я верну ее тебе. Чтобы ты была здоровой, спокойной и миролюбивой. Встань на колени, ласкай животное и говори с ним. Говори с ним. Попроси у него здоровья и жизни. Попроси спокойствия, чтобы оно тебя защищало. Вставай, но грациозно. Ogun choro choro a llevar carrera de cunde. El egua de cun. El egua de cun. La fuerza, la pala ahí. A cheo numi la cheva balao de Cubagua. La bendición, el ese can, el ese da mañana que está somos, que viene dándole la fuerza, la paz, la tranquilidad, desenvolvimiento, la firmeza. Однако жестокий обряд. Aquí entra ahí, para allá, para allá. Что вы чувствуете после этой церемонии? Я ощущаю прилив силы. Такое впечатление, что у меня забрали что-то плохое. А что плохое? У меня болел живот, болели ноги, бедра, а сейчас я себя отлично чувствую. Более сильный. Прям так, моментально? А раньше вы такое делали? Нет, это в первый раз. Ракушка подсказала, что нужно провести церемонию оздоровления. Удивительно то, что у вас на шее католический крестик. Да, я христианка, но также верю в наших святых. И Элегуа, вот этого. По четвергам иду на мессы, а затем провожу обряды здесь. Ясно, надеюсь, вы будете здоровы. И вам желаю здоровья. Знаете, мы в Европе чувствительны к страданиям животных. Как вы воспринимаете страдания животных в тот момент, когда приносите их в жертву? Думаете о них? Или вам абсолютно все равно? Нет, в тот момент, когда животное отдает свою жизнь, святой благодарит меня и поддерживает. Он подчиняется мне. Я думаю только о животном. Понимаете, на самом деле, в отношениях с животными главное — это кровь. Это она придает силу. Эта кровь дает жизнь святым, что родом из Африки. Я понял ваш ответ. Понимаю, что кровь важна для ваших традиций. Но вы не ответили насчет страданий животных. Вы не любите жертвоприношения животных, потому что у вас европейские корни, а у нас африканские корни, и нужно верить в одну вещь. Твори добро, но не зло. Когда творишь зло, человечество идет в неверном направлении. Когда проводишь церемонию жертвоприношения,
Ты просишь о мире и взаимопонимании между людьми. Это было очень интересно. Чтобы понять афро-кубинскую культуру, нужно провести здесь много времени. Я уезжал в некотором смятении от церемонии. Я бы еще раз с радостью выслушал жреца Бласа. Вернулся сюда спустя какое-то время, чтобы мое западное сознание начало понимать смысл священнодействий. А пока что я тупо не въезжаю. Можно? Спасибо. Последний прямой отрезок. Большой отрезок. 8 часов езды на поезде до самой-самой конечной точки в восточной части острова Сантьяго-де-Куба. Везде полно народу. Надо найти кого-нибудь добренького, чтоб согласился ужаться чуток. Тринидад, Сантьяго-де-Куба. Сантьяго – вечный соперник Гаваны. Второй по величине город, один из самых древних в Америке, основан в 1514 году. Я ощутил здесь несколько иную атмосферу, более изолированную, более смешанную, однако при этом более чувственную. В Сантьяго музыка повсюду. Она просачивается сквозь стены, крыши, окна в любой момент дня и ночи. Например, сейчас половина первого дня. Но там, в голубеньком домике, кто-то играет. Пойдем посмотрим. Это лучшие звуки на свете. Звуки Восточной Кубы. Понимаешь? Лучшие в мире? Да, лучшие в мире. Не видишь, что здесь танцуют иначе? Вот почему я сейчас танцевал. Восточные звуки наиболее интимны для танца. Самые интимные. Более интимные, чем звуки Гаваны?
Звуки Гаваны слишком быстрые. Они другие, хотя и остаются кубинской тональностью. А какова философия вашего звука? Это образ жизни, внутренние ощущения в наших сердцах. Мы родились от музыки. Наша музыка прекрасна, как цветок, а мы ее дети. Чтобы жить, нам нужен этот кислород, которым является музыка. Без нее нам не жить. Я крайне рад нашей встрече. Париж. Мое путешествие заканчивается здесь. Подлинное счастье видеть этих женщин, танцующих, с сияющими лицами. Мне кажется, что здесь скрывается секрет кубинцев. И секрет, который им помогает, живи настоящим. Танцевать, смеяться, делиться, выбираться любой ценой, несмотря на все испытания, выпутываться изо дня в день и извлекать из этого подлинную гордость. Кубинцы лучше других знают, что на Кубе никогда не знаешь, что день грядущий нам готовит.